Сейчас мы находимся на кухне нашей квартиры. По полу выполнена укладка паркета, и зона самой кухни выполнена керамогранитом крупноформатным. На стенах обои. По потолку контурная подсветка в виде профиля, и сердцем кухни является наша шикарная люстра над обеденным столом. Сейчас мы находимся в нашей гостиной комнате. Здесь выполнена фреска. В зоне коридора подсветка в двух контурах, которая отключается отдельно. И выполнено две бра, которые, соответственно, разведены на разные клавиши выключателя. Зона ТВ сделана деревянными рейками, выделена отдельной зоной. По потолку светильники типа стакан, люстра и тоже контурная подсветка. Сделана ниша для штор. Сейчас мы находимся в спальной комнате. На полу уложен тоже паркет. Для заказчиков выведены две бра, у каждого включения, соответственно, по своей клавише. Санузел выполнен из крупноформатной плитки. Мы установили евролюк. Тут у нас расположена ниша с фильтрами, счетчиками, и установлена защита от протечек. По дизайну у нас экран выполнен из плитки. Сделана ниша для ног для более удобного доступа к ванне. Мы находимся в душевой комнате, смонтировано душевое ограждение, и зона самого душа выделена плиткой под дерево. Также точно мы здесь установили евролюк, в котором у нас тоже установлена защита от протечек, счетчики и фильтра. Друзья, сейчас мы находимся в детской. Здесь выполнены обои для детской. Зону мы выделили обоями в горошек. Установлена большая кровать двухспальная для двух детей. Выполнен натяжной потолок. Установлен большой шкаф. С вами был прораб Игорь Негодин. Обращайтесь за ремонтом в компанию Санпро 43. Мы сделаем все качественно.